Кому интересно, я также играю в Clash of Clans. И кто хочет, можете вступать в клан Акрополис. Тут э, у нас маленький кланчик. Я не знаю, что с ним происходит, но то ладно. В КВ мы, мы играем обычно. Ну, кто хочет, вступайте. Принимаем всех. Ну, и это видео я хотела посвятить в конце, но не знаю что в нем делать можно сказать или парочку вещей взлома на клеш нету это уже все знают наверное все по крайней мере я так точно знаю что взлома на клеш нету ну все что можно сказать еще только что, максимум, что можно сделать, это либо купить кристаллы в клашев... Ну, вы прям, знаете, делать тут сокровищники. Либо какие-то сайты понаходить, на которых легально можно зарабатывать баллы, а потом за них купить. Всякое можно. Кроме того, я еще хотел добавить, я играю на... сразу на двух аккаунтах. Вот мой второй аккаунт. Вот он. И как бы все. С вами был Федя Беженька. Всем удачи. Всем пока.